Репортаж Андрея Васильева. Ежедневно, встречая на улице человека в инвалидной коляске, мало кто задумывается над теми проблемами, которые приходится испытывать человеку с ограниченными физическими способностями. Да и сами инвалиды редко выезжают на улицы, прежде всего из-за того, что им трудно преодолеть даже не физический, а психологический барьер. Первое испытание – выехать из дома. Далее трудности начались одна за другой. На улице просто отсутствовали съезды с тротуара на дорогу. Да и в большинство трамваев трудно влезть даже с посторонней помощью. Первое, с чем стыкается на правом людина, когда она выезжает в город, это, конечно, архитектурные барьеры. Не всегда себе самому можно дать раду переехать за тем маршрутом, который ты себе запланировал. Богдан Волошин в инвалидном кресле с четырех лет. Еще ребенком он попал под машину. К житті в колясці він привык і вважає, що головна проблема психологічний бар'єр. Друге, з чим стикається неповносправна людина, це е, психологічна якась така е, боязнь того, що люди можуть тебе побачити, е, показувати пальцями або ще щось таке. Я думаю, цього не варто боятися. Треба все-таки більше людям неповносправним виїжджати е, на вулицю за своїми справами, навіть просто чисто прогулятися. Если не считать проблемы с транспортом, а остановить маршрутное такси, будучи в коляске, практически невозможно, прогулка по Львову оказалась не такая утомительная. Лишь устались с непривычки руки. Прохожие откликались на просьбу помочь, и с их помощью даже удалось сделать покупку в магазине. Но вот над благоустройством города и адаптацией его для передвижения в инвалидной коляске стоит еще поработать. Андрей Васильев, Юрий Голубинко. Подробности. Телеканал Интер из Львова. Вы смотрите подробности и далее в нашей программе.